Девочки, приезжали мы опять в магазин Леруа Мерлен за клеем обойным, потому что у меня клея обойного нет. И скобы меняли, купили по размеру маленькие, поменяли на большие, которые надо. Замотали мы рафа, сейчас уже домой едем. Вот мой крестик. Так что скупились. Народу там столько новогоднего, боже мой. Какие там игрушки, олени, медведи, сани. Горящие, большие, такие красивые. Ой. Так, девочки, приехала я домой, быстренько за стол садимся. Я же была все приготовила, но только надо было сразу ехать в магазин. Вот это та рыбонька моя, капустанька, картошечку наварила с масицем, прям плавает. Ну как, девочки, ну как без 100 грамм с новых рюмок, вот скажите. Как деревня. Ой, как деревня, хотя сейчас время 15 минут 3-го дня, сметаночка. И по 50 грамм мы сейчас бахнем с любименькой. Для аппетитику. Ой, боже, у меня аж слюна от Сережи скатывается. Для аппетитику, да, Китя? Да. И будем делать камин. Все, клей купила, все купила, съездила опять, поменяла, там трам-та-та. Все, девочки, потом покажем все остальное. Всем приятного аппетита и нам. Все, девочки, пообедали мы с Сереженькой. И теперь мы сели, ну, по мороженцу, смотрите. Ну, как от такого десерта отказаться? Лежит уже сколько дней в холодильнике, этот вот, в таких брикетах мороженое. Я говорю, слушай, у нас же мороженое, я говорю, есть, давай захаваем. Он говорит, ты свое ешь, только мое, говорит, не ешь. А он белое любит, пломбир. Я всегда коричневое покупаю, кофейное. Я и то люблю, но я больше коричневое люблю. Говорит, я посплю, говорит, а потом стану мороженое съем. Я говорю, ну ладно. После, девочки, сейчас мороженое покушаю. Вот уже приготовила свои кирпички. И буду уже начинать делать. А то я уже, блин, с утра начинаю. Ой, какое вкусное мороженое. Я еще люблю, чтобы оно подтаявшееся было. Видите, такое вот прям аж мягкое. Холодное, но вкусное. Ой, класс. Хотела сегодня взять мукбанг, селедочку с картошечкой, а потом Сережа говорит, давайте спокойно покушаем, говорит, и это, бахнем. Сегодня же праздник, День матерей. Он рюмочку выпил, а я 2, ну, мы по чуть-чуть наливаем. Потом стоит холодильник, говорит, ты еще будешь? Я говорю, ну, конечно, буду, еще на поминках, что ли, 2 рюмки пить. Давай 3-ю мне наливай. Ну, опять же таки, не полный, по чуть-чуть. Ну, это же сегодня праздник, а я что, на поминках, что 2 рюмки должна выпить. Ну, выпила 3. Мне не хочется. Так что сегодня такой, девочки, праздник, День матерей. Всех поздравляю с праздником. Самое главное — здоровье. Крепкое-крепкое уважение к вам от детей, чтобы ваши девочки, мальчики, дочечки, сыночки вас любили, и вы их любите крепко-крепко. Достаток, счастье. В общем, вот всего-всего самого хорошего и доброго желаю вам. Пусть всегда будет в вашем доме мир и счастье. И покой. Покой, знаете, какой? Чтобы никто не волновал, никакие-то те стрессы не было. Ну, вот все как по накатанной, все гладенько-гладенько, чтобы все было хорошо. С праздником. С праздником.
И Кристина тоже мне позвонила, поздравила меня. На улице так тепло у нас для зимы. Ну, такая погода, знаете, как будто бы ливень должен пойти, дождь. Ну, это же уже, конечно, не пойдет дождь, снег. Ну, просто так пасмурно как-то. Я под такую погоду люблю вообще-то под одеялом лежать. Так, я, наверное, тоже сейчас под бочок Сережи пойду лягу. Мороженое съела. Что холодно стало. И, наверное, с ним полежу. А потом встанем вместе начнем делать. Такие задумки на камень. Хотела сегодня купить такую штуку красивую. Вы знаете, типа с такого делают. Вот так вот на шкафы там для украшения вешают. Такие как цветочками вот. Два магазина мы проехали, огромных вот этих вот. Леруа Мерлен и еще вот этот строительный нету. Я с Сережей разговариваю, говорю, это же 14 декабря у Кристины с Рафом годовщина совместной жизни. Подарок надо. Вот надо. Потом говорю, на Новый год надо что, под елочку покупать. Но говорю, я уже придумала, что под елочку покупать. Им понравится. Такой хороший будет подарочек. Он говорит, я тебе деньги отдал, ты, говорит, покупай и думай, что. Я это не понимаю у них. Но я свое предложение сказала, не буду про досуг говорить, потому что Кристина же тоже меня смотрит. Заранее буду, что я подарила. Что дарить буду. Вот. Он говорит, хороший подарок, давай купим. Вот. Я говорю, будет память. И приятная, и полезная. Ну, и я знаю, что она его хочет. Она много чего хочет, но она это хочет. И она будет довольна, если мы это купим. А то это будет память, конечно. Радовать глаз. Вот. Ой, наелась так мороженце, такое вкусное. Прям с удовольствием. Ой, боже, я замерзла. Ой, посмотрите, у меня аж мурашки пошли. Вот. И это. Ну, а на годовщину, вот в декабре у нас в один день, у меня день рождения 14 декабря, а у них годовщина свадьбы 14 декабря, а у нас, Сережа, годовщина свадьбы 15 декабря. Я говорю, кисенька, что тебе подарить? Он говорит, трусы. Я говорю, да я тебе и так эти трусы куплю. Господи, у нас эти трусы уже, знаете, как вот не подковырка, а как юмор вот это. Вот, если хочешь посмеяться, поприкалываться, сразу вот трусы. Ага, я у тебя и так эти трусы куплю. Ну, хочется что-то приятное. Может, какой-то парфюм красивый купить. Приятный такой. Ну, я хочу даже, ну, не так на годовщину, потому что все равно мы посидим, там, да, приятное будут. И весь, как бы, подарок. А на Новый год под елочку, да, надо ему это, подарочек приятный, красивый купить. И уже меня он сегодня отругал за вот эту вот мою кофту. Говорит, что ты в ней ходишь, выбрось ты ее уже. Я говорю, господи, да я в квартире хожу, если я чем-то занимаюсь, что-то делаю, она легкая, она меня не облегает, она свободная, она к телу такая мне приятная. Если я что-то там по дому убираюсь или что-то там делаю, мне так в ней комфортно. Я понимаю, что она уже, ну, такая вот цветастая, бабская, да, страшненькая. Но если мне комфортно в ней, говорю, выкину, еще недельку, говорю, поношу и выкину. Как будто тебе, говорит, одеть нечего. Нет, одеть-то есть, но мне вот, знаете, бывает такое, да,
Как вот сядет на тебя одежка, и ты чувствуешь, что оно твое, вот тебе удобненько. Вот так вот и мне. Ну ладно, девочки, все, давайте, пошла я, короче, под одеяло, потому что я что-то так зазубела мороженое, упорола целую месяку. Вот, полежу с Сереженькой, он уже все равно спит. Телек посмотрю и начнем что-то с камином уже делать. Я еще с вами не прощаюсь, сегодня мы еще встретимся. Так, девочки, сижу я уже тут на корточках и обклеиваю топку. Вот, смотрите. Вот, видите? Вот это я обклею топку этим вот клеем. Это клей классный, мастер-клей. Он так хорошо клеит и сразу высыхает. Вот мои заготовочки. Вот так вот у меня будет топочка. А потом, когда я все обклею, у меня будет... Вот так поставлю. Ой! Этот, как его... Покраска. Я, видите, делаю еще как вот уголочки слегонца закругляю. Вот. Ну, чтобы красивенько было. Так, вот так вот я вот. Раз. Так, клеем провела. Он махом сохнет. Хотели из пенопласта, мы же купили поддон делать, но, знаете, ножа у Сережи такого нету, чтобы ровно резала, поэтому попробовал, а оно все равно косоватенько, кривоватенько, вот, и мы не стали. Я говорю, да ладно, давай, топка тоже будет красиво с этого кирпича, ну, в смысле, с этих картонок. Так что, говорю, все как будет полагается. Так, девочки, топку я уже обклеила, посмотрите. Ну, это все способы хороши. Я просто вот эту вот крышечку подклеила. Мне нужно держать. У меня уже руки запарились держать. Думаю, что-нибудь подставлю. Вот подставила. В общем, все у меня уже обклеено полностью топочка. Вот, видите, со всех сторон. Осталось дно мне еще обклеить, но у меня на дно другая будет. Это застелено такие деревяшечки. Ну, как-то так вот. Сейчас сюда клею. Господи, время уже 12. Сейчас иду с собаками, погуляю. И приду, буду красить. Вот. Так, девочки, покрасила. И у меня вот этот вот будет такая плиточка деревянная. Я вот так вот сделала дно. Там вот, просто у меня было мало, видите, поэтому я хотела полностью застелить. Но у меня мало, я положила картонные как бы 2 плитки. И там у меня будет как бы, знаете, освещение гирлянд. И не будет видно же такой этот... Ну что сделаешь, у меня осталось 4 кубика таких, больше не влазит. Ой, нету. Ой, все, что было, то поклеила. Вот так вот. В общем, вот так я покрасила. Это свет падает так с кухни. Оно у меня равномерно все покрашено, девочки. Ну, в общем, класс.